пробочка, конечно, потому что куда же в Москве без нее. Давай сейчас маленькую капельку достоять, и достоять. Мы уже почти выбрались. День достоять, должен продержаться. Продержаться. Да. Как всегда, в машине темно, мелкую не видно, да? Не видно, маленькую не видно, совсем не видно. Попробовать свет включить. Оп, оп. Маленькая там кучевряжется и немножко ее штормит. Наши водители стойкие. Я в вас не сомневаюсь.